Пасхи. Точно! Пасха! Как я могла забыть? Завтра же прям Пасха, Ваня! Как мы могли забыть? Что теперь делать? Может, закажем? О, хорошая идея. Давай. Ну что? Мама, тепла любовь без кармана. Ну что, как там поиски? Удалось? О, давай вот это красивая, да? Заказывай, она недорогая. Есть, еще одну давай. Вот такой два. Вот смотри, с цыпленками есть. Давай вот Давай эту. такой, давай. Давай, две. Вот, все, три заказали, все. Есть! Да! 3 паски. А пасхальные яйца, блин, так я не хочу их делать, эти яйца еще. Надо сделать. заказать? На обучение. Точно, давай закажем. Сразу красиво. Так, какие будем заказывать? О, смотри, с котиком, вот это закажем. Да, набор цыплят. Смотри, набор с боженькой, смотри, классно. Давай же корзину закажем, у нас же нету корзины. Да, давай две. Сейчас две. Давай одну. Ладно, давай. Так, одну закажем корзину, одну двоих. Так, корзина есть. А давай, знаешь, что закажем? Полотенечко, которое внутрь ставится. Давай. Давай. Так, вот это. Давай всё мы сейчас закажем. купим еще киндер посвячиваю. О, хорошая идея. Ребят, скажите, да, классно. Реально крутая идея. Купить киндер. Ну как можно И такое посвятить. додуматься? Прикольно. И Прикольно вообще. посвятить. Круто, круто. Круто, круто. Да, мне нравится. Так, давайте, детки, кушать. Будете кушать? Ваня, мы уже идем покупать киндеры. Круто, круто, круто. Круто! Мы уже выходим. На улице. Пым-пым-пым-пым. Пы-пам-пам-пам-пам. Короче, мы тут вышли на улицу, а оказалось, что магазин, короче, подошли только что к магазину, а походу магазин закрыт на перерыв, и сейчас 5 минут. Ну все, мы-то с вами прощаемся, через 5 минут встретимся. Бак в аквариуме. Брак в аквариуме. Танцы в моей кровати. Не говори, не танцы. Снимай свое платье. Брак. Вот так, Котя. Котя. Блин, Ваня, только что прочитала, что в этот магазин камерой вход запрещен. Может, ты тут постоишь с камерой? Давай. Ну ладно, тебе какой там? Спайдермен, и какие там сейчас коллекции? Маша и Медведь? Спайдермен, да. Угу. Ну все, тогда. Здравствуйте. Мне надо 2 киндера. У вас есть? Да. А какие? Есть какие? 2. О, Спайдермен как раз то, что Осталось. мне надо. Вот. Спайдермен как раз то, что мне надо. Я беру, короче, Спайдермен. Все, сколько с меня? 200 рублей, вот, держите. Мгм, да, до свидания. Ну вот я купила 2 киндера, как ты просила, со Спайдерменом. Вот он. И для меня вот такой вот, с этими разбушачками. Завтра на Пасху мы с ними как-то их будем распаковывать. Так что ждите. Ну что ж, спасибо, дома. Подержи. Да, мы пошли домой уже. Пошлите домой, ушли. Да. А потом, когда мы будем... Мой киндерino, киндерino, мой киндерino. Эй! Вань, вот мы уже дома. Сейчас мы будем смотреть. А, еще ж курьер, Вань. Точно. Я просто очень сильно забыла. Ну ладно, сейчас. Он еще через полчаса будет. Так что мы тусим пока. Алло, здравствуйте. Да. Угу. А вы скоро будете? Да, до свидания. Да, конечно. А насколько мы там скупились?
200 тысяч рублей? Да вы что, это ж офигеть! Где мы такие деньги возьмем? Ну ладно, ладно, ладно. До свидания, все. Да, да. 200 тысяч рублей. Ну ладно. Киндеры уже при нас. Так, киндеры у нас. Киндеры есть, это вычеркиваем. И сейчас еще привезут яйца нам. Да, яйца нам сейчас принесут. Да, да. Сказал, что... Так, сейчас курьер должен выйти, он мне сказал, что... Ну вот уже кто-то пришел. Здравствуйте. Да, мои яйца, да, я их заказывала. Вань, нам яйца уже привезли. Подпишитесь. Все. Да, сейчас. Так, яйца у нас уже есть, вот они, мы потом с вами подробнее об этом всем расскажем. Сейчас второй. Вот он уже пришел, второй курьер наш. Здравствуйте, это наши паски, да, вот. Подписывайтесь. Да, да, конечно. Это все наше, да, давайте. Да. Закройте, пожалуйста. До свидания. До свидания. Вот нам курьер даже паски принес и полотенце с корзинкой. Вот, потому что у нас как бы не было ничего, а мы обещали, что мы приготовимся, нужно тут своя корзина и свое полотенце. Просто вот мамина и бабушкина вот это, а вот это наше. И да, мы решили добавить в нашу корзину киндеры. Разумеется, детская же корзинка. Ну что, Ваня, будем показывать нашим зрителям, да? Да. Блин, нам же как надо эти яйца разложить. Ладно, сейчас я пойду, возьму мисочки и быстренько вернусь. Посмотри, что такое. Ну вот я вернулась с мисочками. У нас вот, я решила добавить в нашу корзинку яичко такое вот. Ваня, ты не против? Да, вот у нас такое есть полотенко. Да? Вот такая вот полотенко у нас. И это полотенко мы постелим куда? В нашу корзинку. Да. Да, вот такая, кстати, у нас маленькая, небольшая, нам не надо большая. А ты, Ваня, показывай яйца, раскладывай по тарелочкам. Я буду показывать паски и собирать. Вот у нас есть вот такая вот паска с цыплятами мы заказали. У нас еще такие яйца. Какие? Вот, давай это яичко положим к нам в корзинку. Вот такое вот. Это такое и тут такое. Прикольно. А вот еще Прикольно. какое яичко. Ага, да. С тигренком. Давай я тебе поможу. Вот это мы положили в корзинку, да? А то там мы положим Вот в еще с корзину. баранчиком. Ну, здесь вот так вот. Вот что спрячь. Баранчик вот это сюда. Вот что еще какая. Вот. Это сюда. Вот еще какая. Вот такая. Это. Ну и такая, конечно. Вот такая. Вот еще такая зайчика, уже последняя. А нет, не последняя. Такая. Отсюда с утятами. Да, такая последняя. Вот еще какая. Ага. И вот еще. Можно, одна. Ваня, я красно положу в нашу корзину? Ага. Пашка тут. Не ладно, сейчас будет. Так, какой-то надо от наших отминусовать.
Давай вот это, что их 2 будет. Какой, зеленый или красный уберем отсюда? Да, положим его сюда. Это мое будет. А нашего они в нашей корзине лежат. Да. Це буде общего, а не моє. Что значит мое? Це общее яйца. Вот, так, ладно, мы пока, но мы сейчас вернем. И мы вернулись, мы уже все украсили, все как надо. И мы поподробнее расскажем про нас. Два факта обо мне и об Ване. Во-первых, это видео сейчас скетч. Мы снимаем в селе. Второй факт обо мне, это то, что мы сегодня построили с Ваней кладбище животных. А Ваня факты, Ваня, рассказывай. У меня факты тоже такие же самые. Только что. И знаете что? Вот это одно, я не рассказывала, но сейчас мы в селе, да? Это уже И сказала. мы как бы, мама, у нас есть такая традиция, одно яичко ложить в курочкам. И вот мы положим одно яйцо курочкам. Это будет вот этот вот цыпленок. Вот этот цыпленок, вот такой вот цыпленок. Ну, логично, курочки курочкам. Да, это в принципе всем было давно ясно уже, что мы логичные люди. Ну, и сейчас мы вам покажем сверху, как у нас все вышло. Ну, у нас вот так получилось. Ну, нравится вам или нет, пишите в комментариях. А пока что ставим лайки, подписываемся на канал Мисс Киси. Пока-пока! Белый